Gaz Golda live. G on DFM live. Gaz Golda live. Каждый четверг в 21:00. Сила в одном кулаке. On DFM. Всем привет, это Чаруша. Я поздравляю всех слушателей DFM и программы Gaz Golda live с наступившим 2017 годом. Мечтайте до небес, будьте космосом, и все получится. Лучше. Повтор радиошоу от 1 сентября 2016 года. Это Баста. Слушайте Gaz Golda live на DFM. Block, making niggas jock, cause before me you never saw a shorty rock. My life did a 360, girls that didn't like me in class all of a sudden wanna fix me. I went from waking up early, catching the bus, to waking up late, sitting in something more plush. Now no longer am I in a class full of kids. I got a one-on-one, 4 hours a day at the crib. Every day was different, but it didn't quit. I got a 420S and didn't have a permit. Now I was rich as I was rich. I had whatever would please me, a Benz $500,000. The house keys. I got the top of the world browns, making house calls, doing things to me you wouldn't believe, y'all. Cause I'm this, I'm that, I'm steady shaking the spot in a position where I can't be stopped. Gaz Golda live. Rich, dangerous. I hear voices saying the world is yours, nigga. Get it now. Get in the game, do your thing, and don't stop until Gaz Golda live. The world is yours, nigga, get it now. Get in the game, do your thing, and don't stop until it's locked down. World. Going from coast to coast, plushed out pre-folks, doing more than most niggas do in they whole lifetime. See, since I was 12, a little shorty, I've been getting mine. Not the halfway, almost there in between. I'm talking about this little nigga getting cream, fulfilling dreams, making a name for myself, steady doing things, learning the game, getting rough. I went from sitting in the front to riding in the rear. Yeah. I got a 5-bedroom yacht sitting at Lake Lanier. That's where me and my crew discuss different ways for us to maintain in this game and keep on kicking up dust. Sold out shows, magazine covers, lockdown, making it easier for other little shorties to rock. Now it's like this, uh-huh. That's how it be. Say you what? Can't predict the future without mentioning me. Cause I'm young, young, rich, rich, dangerous. I hear voices saying the world is yours, nigga, get it now. Get in the game, do your thing, and don't stop until it's locked down. The world is yours, nigga, get it now. Get in the game, do your thing, and don't stop until it's locked now down. Now my first name is Chris, a.k.a. Lenny, with plenty. A millionaire before I reach the age of 20. I'm surrounded by a crew of niggas living the same. Young, young, rich and dangerous and handling things. Earrings, rings and watches full of ice. Hella merchandise, helicopter flights. The little place is called paradise, where I'm surrounded by 3 or 4 women. Poolside drinking them drinks with the Gaz Golda live. Living it grand. In this position I could hold the whole world in my hands. Shot calling, big balling, deal making, not wanting for nothing, cause this nigga here, I got it all in. I'm just getting started and I'm deep like this, so I'm destined to be the next Berry Gordy of this business. Cause I'm this, I'm that, I'm steady shaking the spot in a position where I can't be stopped. Gaz Golda live. Exposed to all forms of good and bad. The choices are many, the right choices are few. Rich enough to make mistakes in the catastrophe. It don't stop at dollars. I'm known by millions. Rich with knowledge, and that power is dangerous. That's where your fear starts. You trying to come from your pocket instead of your heart. Gaz Golda live. Who knows the value of life and death? Danger is present when consciousness is absent. Let your mind be the key to unlocking the beauty in your heart and the godliness in your soul. Living in the rest, and I'm gone. Лучше. Повтор радиошоу от 1 сентября 2016 года. Это Gaz Golda live. Будь аккуратен. То есть ты мне это советуешь? Да, я тебе советую быть аккуратнее. Дорогие друзья, сегодня здесь в компании замечательных, симпатичных, молодых, поджарых, загоревших, красивых людей в одном лице наш соведущий Сережка. Lil Dick. Почему фамильярно? Наш бро Lil Dick здесь, видишь, в одном лице просто. А остальные это мы... Вот это Lil Dick. Да. Ты не знал, кто? Познакомься с этим человеком. Street for no! Это новый, но
новые Nike у тебя или что ты показал сейчас? Единственные новые Nike. Это поза. А, это поза победителя. Также в гостях сегодня мы, у DFM, я, Вася Вакуленко. Я Вадик Купе Карпенко и Док у нас еще сегодня. Да, ну подожди. Сергей Коваленко. Док, как и Сергей Коваленко. Вася Вакуленко, Карпенко, Коваленко. Так, нормально. Дик и Док, Дик и Док сегодня. Мизиценко. Мизиценко. Мизиценко на заценку. Сегодня у нас в гостях рэпер, продюсер. Битмейкер. Битмейкер, просто замечательный человек, Слим. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Йоу. Йоу. Я слышал, так говорят. Я прошу не говорить. Я все правильно делаю, Вася? Нет. Ты ошибаешься, ты постоянно, ты сыпишься постоянно. Хорошо, ты я учусь тебя. Как будто поверхность, конечно, мы должны сиять, и ты должен видеть, как это происходит. Мы сейчас ведем программу «Газгольдер Лайф» на DFM и здороваемся с нашим гостем Слимом. Привет, Вадик. Мы поздоровались с ним. Привет. Да, еще раз. А он говорил, что он уже был. Старик, ты превращаешь наше искрометное просто энергетически заряжающее. Нет, я делал машину времени, понимаете? У рэпа есть возраст. Предел возраста есть. Я давно тебе хотел сказать. Вадик, ты три раза поешь первый куплет, забываешь, что я первый. Давно хотел тебе сказать об этом, Серый. Да. Что у рэпа есть возраст, понимаешь, о чем я? Ну, я намекаю. Я хотел что еще сказать, да. Что... Вадик, а где ты был неделю? Вот у меня интересный вопрос. Я скажи, пожалуйста, дружок. Я был в отпуске. А ты но не, меня не, отпускало. А ты не, я понял. Ты не слышишь, не видел, что я тебя искал сильно, писал, звонил тебе. Вы, дорогие радиосути, вы не поверите, и ты тоже не поверите. Да, мало того, и я. Я сегодня рад здесь видеть двух Вадимов, вот, потому что этого не видел давно. Можно загадать желание, кстати, да, между двумя Вадимами. Если у тебя что-то еще не исполнилось. Как? Где ты был? Расскажи в двух словах, что ты делал? Если честно, если у тебя совесть есть. Если честно, я... Это не шутка сейчас. Я просто не мог найти человека вот неделю. Ты, не ты один, не ты один. Я не был нигде вообще за эту неделю. Где ты был, я тебе спрашиваю? Ну, я был в районе Соколинки. Вот так вот. Дил выдает. В принципе, все. Хорошо. Я думаю, что после программы вы можете увидеть несправедливую схватку толстого злодея и подкачанного маленького человека. Достаточно похудевший Сережа вернулся. У нас мы готовимся к программе, понимаешь? Потому что если ты приходишь, мы должны быть готовы, чтобы нам не сказали, что уровень не соответствует, что у нас слушает сейчас все руководство не только DFM, а вообще других радиостанций, потому что все завидуют, что мы вот на этой замечательной радиостанции. Расскажи, что нового у тебя? Где твои друзья? Друзья, где люди, где Давид, где Леха? Почему ты один пришел? Ну, меня одного позвали, видишь, я пришел один. Да, мне кажется, это не так все было. Давай спросим у наших друзей. Мы звали всех. Мы вышли на связь и звали всех, он пришел один. Лично я думал, что будет еще Давид. Это ты с чего взял? Ну, просто интересно. У меня была такая информация, по крайней мере. Я еще думал, что Нойз будет. Да-да, мы еще разговаривались, да. Да-да, мы разговаривали с Давидом, и Давид подтвердил тот факт, что должен присутствовать. Наша онлайн-сетка, она достаточно расширенная. С Алексеем мы не смогли созвониться просто, к сожалению. Да, мы просто встретились с ним. Да, мы просто встретились, и он сказал, не смогу быть сегодня. Да. А где Леша, ты знаешь, кстати? В данный момент? Ну, вообще, просто он сейчас в России не живет. Он еще один человек, которого мы давно не видели просто. Кроме Вадика, это правда. В Москве. Вы общаетесь? Продолжаете общаться? Да, да, да. Мы просто подписаны на ваши все, как называется? Твиттеры. Соцсети? Да, ну, по другим именам. Ты, кстати, не читаешь меня. Старик, по другими именами, как я буду читать. Ну, ты про меня что-то плохое напишешь, как принято у нас у рэперов, а потом я... Как я не подписан на тебя? Ты опять будешь звонить, что-то выяснить. Не, втихаря мы друг по другу все читаем. Мы отошли от звонков. Мы за встречи просто. Я понял. Мы за личные встречи. Лучше. Повтор радиошоу. От 1 сентября 2016 года. У меня просто один вопрос к тебе есть. Серьезный, да, очень. Какой у тебя вопрос? Очень серьезный. Я как-то праздновал день рождения сына, ему был год. Так. И мы арендовали зал, который рядом со студией ЦАО. Так. Почему студия ЦАО находится в ЮАО? А он не имеет уже отношения, ты что, не знаешь? Ну, хотя бы он знает, может быть. Я тебе могу ответить на этот вопрос, она, в принципе... Давай, кстати, интересно. А что ты так копаешь глубоко, старик? У нас не может быть легкой развлекательной программы. У нас должно быть какое-то аналитическое шоу. Человеку с ником Lil Dick разъяснил. Окей, бесконечно. Lil Dick не глубоко копает. Не очень глубоко. Давай послушаем, мне, кстати, тоже интересно. Но она переезжала периодически. Переезжал. Ну, короче, ладно, что. На весну да, была, правильно? На весной была, потом она была где-то... Ну, это же не труд, ЦАО должно быть. Не перебивай, он тебе объяснит.
Подожди, ну где-то она еще была. Она была на Савеловской, в конце концов, она очень долго была на Савеловской. Почему не труба? Ну, живет, ты понимаешь, аренда помещения, как бы в ЦАУ, оно все очень дорого, дорогие помещения. Квадратный метр, знаешь, сколько стоит сколько? В ЦАУ вообще? Мы знаем. Ну, смотря, вот эти богачи знаем просто. Ну, плюс-минус 10 ну, да. тысяч долларов. Ну, нисколько, ну, короче, для нас. Парни в ЦАУ, я думаю, вы знаете. Это ЦАУ, да, наш? Да, это ЦАУ. Да, мы в ЦАУ. Мы что-то мне страшно. Да, ЦАУ, да, старик. Так вы здесь, ЦАУ, парни, здесь, парни, я в ЦАУ, короче. ЦАУ. Ты в ЦАУ, мы в ЦАУ. Отвечал. Ну, да. Я в ЦАУ вспомнил времена, когда вот я первый раз познакомился с Давидом, я там, по-моему, познакомился. На ЦАУ? На студии? Да, и с тобой, да? Мы нет, на ЦАУ. С тобой мы на Газгольдере познакомились. Ну, ты что-то снимал или что-то, я уж не помню, какой-то клип. Угу. Ты что-то... Не мою мы с Лешей делали, нет? Нет, это еще до того, когда вообще первый трек еще не записали ни с Лешей, ни с Центром. Ну, это было круто. Ну, что-то там был Леша, крутая, короче, не, да. Крутая, да, ты там был в зеленом пиджаке, чувак был в красном пиджаке. У тебя есть какие-то клипы там в разноцветных пиджаках? А, это Бэби-бой. Да, и вот, вы, этот, и вот вы снимали этот клип, вот и первый раз память, мы с тобой понимаешь? Там встретились. Вот я все-таки память. Вадик может. Да, я просто... Ну, ты на меня или про него говорил сейчас? Про меня, про меня. Это вопрос провокации. Я помню, мы записывали как раз припев вот на... Первый трек Вадик меня любезно пригласил на «Город дорог» песню, вот я исполнил, так сказать. В ЦАУ. Уже да, в ЦАУ. На студии, да, мы записывали, да. По-настоящему. Вот Давид сказал, что это, ну, это не, этот человек нам не нужен, потому что с ним будут в будущем проблемы, и он развалит нашу группу, поэтому не имеет смысла. Это Йоко. В чем причина? Это новая Йоко, он сказал. Я-ко-ко-ко. Ну что ж, да? А ты скажи, да подожди. А есть уже название альбома? Ты сейчас отрабатываешь эфирное время, просто программу, а я, правда, его не видел много, извини, много времени, не разговаривал. Последний раз, последний раз на день рождения виделись, и все. На каком день рождения? На... А видишь, я помню, Вадим. Дочки. Видишь, ты, на, да, день рождения дочки. Лучше. Повтор радиошоу от 1 сентября 2016 года. Всем привет! Меня зовут Эра Кан. С наступившим Новым годом вас, друзья! Всего вам самого лучшего! Море эмоций! Давайте зажигать, и чтобы этот год запомнился надолго. Все, пока! То, что я читал, это точно про запись совместного проекта с Лимой Гуфа, Гусли. Да. Как идет работа вообще? Как происходит все? А, ну, как бы делается... Делается что-то вообще? Не, ну делается, но не быстро, в общем-то. Ну, есть хоть один планчик. Не, я просто делал тоже. Я понял, ну, видишь, у тебя получилось. Нет, ну, я, то есть, я... Надо закладывать много времени, ну, да? Да, как да, я понимаю. Ну, ну да, но ты же заработал, ты же знаешь, как. Да, да, да. Ну, да, да. Вроде так что-то происходит, то есть. Ну, есть вот есть какой-нибудь шлягер, вот, что вы написали, и ты вот понимаешь, что ну, у нас говорят. Что надо звать тебя на припев, да? Блин, у меня вряд ли уже. Уже, после, все, уже один раз я просто развалил губы, я не смогу просто ну, после вернуться. Хотя я с удовольствием бы исполнил, конечно. Ну да. Исполнил припев. Это еще раз развалить группу. Можно тот же самый припев сделать, просто куплеты другие. Блин, я, старик, да? я смог бы написать хороший, конечно, припев. Не, он бы смог написать. Я кстати, бы, тот написал Гуф. Лил Дику. Да ладно, это слава Гуфа, да? Вообще, я думал, это ты написал. Ты мне говоришь, что это ты написал. Не-не-не. Да? Я тебе не говорил. Да? А мы всем говорили, что это мы написали. Я никогда этого не говорил. Мы с Лил Диком. А. Ну вот, нет, ну это... Не, пока, короче, рано об этом разговаривать. Да? Да. Давай послушаем песню какую-нибудь. Какую? Я можно выберу песню, которую Вадик принес поставить нам несколько песен? Мы ему сказали 6 песен, правильно, я выбрал 6, моих его, там нету, кстати. Его песни мы не решили не ставить сегодня, а все, я всех свои знаю. Там не писал ни одну. Да, все их знают. Теперь ты так говоришь? Кто не видит, просто сейчас Вадик покраснел. Все видят, очень сильно. Еще он нам записал список песен, и каждый дал аннотацию и примерную характеристику. Что там нужно озвучить тебе? Почему обосновывать? Обоснованный про почему. Ну, да, поэтому в 21.18 и 42 секунды должна играть песня Шукванс, да, Моб Дипа. Ну, да, да, она Deep была в списке, да. Да. We как раз последняя. Послушаем. Part 2. Да. Gas gold alive. Gas gold alive. Gas gold alive. Gas gold alive. Move it up, son. Word. Gas gold alive. Killers and the $100 billers. Billers. For real, niggas who ain't got no feelings. Feelings. Just watch my back. I got your front. Check it out now.
Golden Life. Stuck off the realness. We be the infamous, you heard of us. Official Queensbridge murderers. Tomorrow comes equipped for warfare. Beware of my crime family who got enough shots to share. For all those who wanna profile and pose, rock you in your face, stab your brain with your nose bone. You all alone in these streets, cousin. Every man for theyself in his land. We be gunning and keep them shook. Gas gold alive. They come around but they never come close to. I can see it inside your face. You're in the wrong place. Cowards like you just get their whole body laced up with bullet holes and such. Speak the wrong words, man, and you will get touched. You could put your whole army against my team, and I guarantee you it'll be your very last time breathing. Your simple gas words, gold you alive. Me. You're minor, we major. You're all up in the game and don't deserve to be a player. Don't make me have to call your name out. Your crew is featherweight. My gunshots will make you levitate. I'm only 19, but my mind is older. When the things get for real, my warm heart turns cold. Enough nigga deceased, another story is told. It ain't nothing really, and yo done sparked the gas gold alive. If these yellow back niggas, while they still alive, I don't know, go figure. Meanwhile, back in Queens, the realness and foundation. If I die, I couldn't choose a better location. When the slugs penetrate, you feel a burning sensation. Getting closer to God, in a tight situation now. Take these words home and think it through, or the next rhyme I write might be gas gold alive. This ain't no such thing as halfway crooked. Gas gold alive. Сила в одном кулаке. DFM. Ае, мы вернулись сюда, мы вернулись в эту игру, чтобы показать тебе правду. Надо смеяться. Я не фрукт. Как и все рэперы в начале трека. Ты подсказал мне. Трека. А, тебе что-то было смешное до этого? Как будто бы да. Так ты где был неделю? Хочется до конца понять. На районе, я же говорю. Я понял, хорошо. Хоть район бы сказал, что мы тебя там нашли. Так, вопросы, да, у нас есть? Конечно. От зрителей. От зрителей. Но это да, правда, это не мы, не вкладывая никаких сакральных смыслов и пытаясь внести интригу в существование. Да. Валерий Валенцев. Вадим, вы еще видите сны? Если да, то о чем они? Это такой блиц, можно быстро сказать. Он, да, как, вижу, будто, он как будто бы тебя клеит. Дай ему ответить. Что ты его перебиваешь? Вижу сны. Ты когда так делаешь, у нас пропадает что-то. Не помню о чем. Ну, короче, вижу. Да. Они у тебя с сюжетом или шизофреничные? У меня шиза. Вообще все сны это шиза, вот в чем все дело. Не-не-не-не-не-не. Есть такие сны, что прям реально веришь. Так все шизофреники, я не знаю, что не шизофреники. Они думают, что это все у них нормально. Вадим, чувствуешь, как поднялся последнее время? Или как-то все в одной паре? Сан-Тропе переплюнешь? Коля Голиков. Ты же делал, да, у тебя был... Сан-Тропе, да. Сан-Тропе, да. Ну, переплюн, не знаю, но, наверное, переплюн. Крутой память, Сан-Тропе, понимаешь? Сан-Тропе, да. Кайф. Куда? Ну, короче, много будет работ еще хороших. Все нормально. Если вопрос Боб Катасонов, это подставные все люди. Боб Катасонов. С ума сошли, что ли? Мне кажется, имена придуманы. Боб Катасонов, если не центр, то что? То Слим. Так, это, ну, очевидно, так и ответил. Следующий класс. Если не Слим, то кто? Что дальше? Очень классный вопрос. Вот, кстати, вот Павел Рязанцев. Пригласите Басту на проект Гусли, чтобы получились Багусли. Багусли. Это уже столько всяких интерпретаций. Ну, мы же как раз вот говорили про припев. Или гуслист. Гусбали. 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 Губаслим. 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 Вот это, а подожди, что ты четвертый пропустил? А что? Он неинтересный. Четвертый классный. Да? Вадим, в чем твой гэнгста? Это ты просто знаешь, что это вопрос. Это легендарный вопрос. Это первый. Ну, ладно, это пропустил. Пережеванный невкус. Вот такой вопрос задают. Доколе это будут продолжаться, эти громкие техно-вечеринки в Газголдере? Это некий Кирилл Долмацкий спрашивает. Но пока я их устраиваю, они будут. Сколько это может происходить? Кирилл Долмацкий некий беспокоит. Пока не скажу, хватит, знаешь. Кирилл, это исчерпывающий вопрос. Да. Привет, Вадик. Как твой бизнес с раками процветает? Раки идут. Это что такое за бизнес? Ну, секунду. Это вообще наш бизнес был. Ну, извини, все. Ну, расскажи, что это за бизнес с раками? Ну, раки, живые раки. Живые вареные раки. Откуда ты их возишь? Живые вареные, вареные, но живые. Как они живые, живые. Где, это ферма, да? Нет, это просто раки приезжают, приезжают. Откуда? Но где раки не, зимуют? Не в Москве. Где раки зимуют, скажи? Например, в Ульяновске. Какие, ну, какие раки, какого размера? Ну, там нормальные, да? Такие. Как можно? 80, сколько там, я уж не помню, сантиметров. Оу, oh, yeah. Сотка 60-40. Подожди, как так, можно заполучить? Ты браконьер или у браконьеров берешь их? Как почему? У браконьеров официально есть все бумажки. Все, все, не, берешь все у браконьеров или нет? Нет, скупаешь. Нет рыбаков. Кто те, кто ловят на трупы мертвых животных? Не, конечно, нет, что.
Все нормально, все бумажки, работаем, люди как в курсе. Мы можем? Давай я тебе зашлю. Вообще. Yes, Golden Eye. Сила в одном кулаке. DFM. G. It's a classic with grace. See its face. If you could ask me, what good would that be? I'd tell the story, so full of glory. This place, feel the face. Добрый вечер, добрый вечерок, дорогие друзья. Как и каждый четверг здесь на радиостанции DFM, Газ Голдер Лайф, передача, которая есть свет, передача, которая несет благодать и исцеление душ человеческих. То, чем, в принципе, и должен заниматься каждый уважающий себя мега-популярный радиоведущий. Это DFM, это Газ Голдер Лайф. Здесь я, ваш покорный слуга, Вася Вакуленко и Вадим Купе. Привет! Много событий важных произошло за последнее время в мире. В Америке был выбран Трамп, был задержан Улюкаев, вышел альбом Лил Дика. Я не просто так ставлю эти скандальные, вспышечные события в один ряд, потому что сегодня в гостях у нас, дорогие друзья, не просто человек и не просто музыкант, не просто бизнесмен, не просто красивый. Просто красивый. Сегодня у нас в гостях Лил Дик. Мафак. Йоу, всем привет. Лил, не будем тратить время на ненужные разговоры, на бесполезное ставление чужой популярной музыки. Мы хотим полностью сегодня наш эфир посвятить тебе. Неплохая идея.
Я, кстати, голосовал за Трампа тоже. Если вам интересно. Ты недавно вернулся из США? Не знаю, я просто отдал ему свой голос. Я думаю, он почувствовал. Это сердечно? Ну, в плане, это голос души? Ну, в первую очередь, президентов нужно выбирать душой. Вот, ну и не только я, еще миллионы людей, которые прослушали твой альбом, разделяют. Вот теперь понятно, почему там все так близко, искренне, по-настоящему прожито. Понятно, сколько, так сказать, процентов своей души, если можно говорить о душе в процентах, это кощунственно, но ты как бизнесмен поймешь, о чем я говорю. Сколько процентов своей души ты вложил в эту пластинку? Спасибо за вопрос. 150, потому что я против фейка. Все должно быть по-настоящему. Никакой лжи. 100% отдача. Иначе зачем все это? Повтор радиошоу от 1 декабря 2016 года. Gas Golder Live. Ты знаешь, сейчас был тот момент, когда... Это как с фильмом «Любовь и голуби», да? Я не понятно, почему... Это тронуло меня, брат. Твои слова, в них есть месседж. Да, спасибо. И какое-то благословение всех нас через музыку. Я правильно понимаю? Я могу ошибаться и тысячи раз извиниться после своих слов, потому что сейчас я больше эмоционирую. По-другому невозможно говорить о тех треках, которые я услышал. Это спасибо, что ты дал нам это. Спасибо, что вы взяли это к себе на газ и, в общем-то, небольшую цену назвали. Это даже не цена. Это участие в том благом деле, которое ты для нас всех сделал. Что я могу сказать? На связи. No gonna coupe. Gas Golden Life on DFM. Ты понимаешь, что сейчас был очевидный пример того, как каждое твое слово, произнесенное вот так легко по-элвисовски, действует на нас, простых людей. Ты знаешь, многие после выхода твоего альбома на нашем лейбле, многие известные рэперы нам написали, они по-разному отзывались о тебе, они говорили разные вещи. Мне нужны имена. Я назову, вот некий Давид Нуриев, а.к.а. Птах, написал: «Жить с этим проще теперь мне». Респект. Джиган, ну ты знаешь Джигана, да? Да, да, у него доля в моей автомойке. Да, он сказал, хочу... Gas Golder Live. Он просто написал прямо: «Я хочу совместку, я хочу быть в игре, я хочу быть там, где высоко, там, где есть благословение, где есть надежда». Спасибо ему, и я могу сказать, что, в принципе, мы с ним как родственные души. Как бы оба человека больше бизнеса, конечно. Ты человек, который поднялся, с самых низов, да? Ну, каждый знает твою историю, что ты из небольшого городка в России. Да, передаю привет всему Кирову Чепецкому. Этот город дал в стране много. Дешевое химпроизводство и певца Никиту. Действительно, Никита твой земляк? Да, он из Кирова Чепецкого. Именно поэтому ты сделал себе татуировку на плече с изображением Никиты? Я понял, это прикол. На самом деле у меня там ничего нет. Gas Gold Alive. Live. Я видел, в Инстаграме, когда, только вот альбом появился, и сеть взорвалась. В сети произошел просто Big Bang Boom, да? И я видел, что какой-то фанат сделал татуировку с твоим изображением на ноге. Да, я, в общем-то, был поражен, это была девушка. И в этом смысле, конечно, я не поражен, потому что мое творчество и вообще вся моя жизнь для женщин. Скажи, как часто ты западаешь? Я дал себе слово не влюбляться. Gas Gold Alive. Я записываю этот трек в своей машине. Я посвящаю его тому, кто думает, что может со мной конкурировать. Конечно, ты не можешь, и вот почему. Врум. Большая черная машина, и сразу видно за рулем мужчина. Я на отдых в Ниццу, а ты в Нальчик. Я мужчина, а ты мальчик. Врум. Ты чуешь запах керосина. Я на тебя смотрю, как из лимузина. Хоп, слева. Лови нежданчик. Я мужчина, а ты мальчик. Куда ты лезешь, мальчик? К спальне.
мальчик. К ней ревет спортивная турбина. Дымит на дрифте черная резина. Ты не дотрога и слабак, а я циничная скотина. Слушай меня. Ты мальчик, мелкий пакостник и обманщик. С тобой соревноваться мне без мазы. Вообще, тебя давно я обогнал, нюхай газы. Рум, большая черная машина. И сразу видно, за рулем мужчина. Моя подруга Чика, а ты не нюхал чик. Я мужчина, а ты мальчик, мальчик. В рум, ты чуешь запах керосина. Я на тебя смотрю, как из лимузина. Хоп, слева, справа, половине жданчик. Я мужчина, а ты мальчик, мальчик. Gas Golden Life. Йоу, куда ты лезешь, мальчик? Да, лопушок и одуванчик. Ты смотришь в зеркало, и это мило. Ты видишь там мужчину, а все вокруг. Эй, мальчик, эй, мальчик. Сектор приз, сектор приз. Открой ящик. Давай. На дне его найдешь ты пыль. Все деньги мне, тебе. Педаль в пол, до предела стрелка. Я иду all in, а ты играешь мелко. Я еду быстро, быстро, а ты slow. Я мужчина, а ты клоун. Повтор радиошоу от 1 декабря 2016 года. Это Наган, слушайте. Газ Голдер Лайф на DFM. Понимаешь, сейчас в какой мы находимся ситуации, что я популярный радиоведущий, человек, который должен соблюдать форматы, пытаться как-то сглаживать неудобные темы, и где-то даже играть, используя свой, ну, очень серьезный опыт актерского мастерства. Мне очень трудно, потому что сейчас ты говоришь правду, и она оглушает меня, она меня обездвиживает и превращает все мои попытки как-то быть лучше, чем ты, in the area, да, это не получается. Спасибо тебе за искренность, за то, что ты несешь правду для нас и для наших слушателей. Василий, вам тоже большой респект, и вообще могу сказать, что не нужно быть лучше, чем кто-то. Давайте все дружить и просто приезжайте ко мне на автомойку, у меня там сейчас акция. Скажи, пожалуйста, за сколько сейчас можно помыть корпус машины у тебя? Какие цены для тех, кто был с тобой с самого начала? 400 рублей. Ну, это, черт возьми, это как называется твоя мойка? У меня очень большая сеть, называется «Струя». Кстати говоря, мы продаем франшизу в другие города. Если у вас дела не очень идут у автомойки, меняйте на, как бы, на «Струю», и клиенты подтянутся. Вопрос сейчас как от бизнесмена к бизнесмену. Мешает ли, ну, такой серьезный бизнес, который, естественно, подразумевает под собой особое внимание, контроль за качеством, за процессом, не мешает ли тебе вот это... эта империя создавать вот ту музыку, которую мы слышим? Ты знаешь, мне нравится такое выражение, что начальник должен стремиться к тому, чтобы он был не нужен. И у меня все уже работает так, что я, в общем, там не нужен. И в музыке я хочу так же сделать, чтобы все так работало в моем музыкальном проекте, чтобы я был не нужен. То есть сейчас женские сердца дрогнули. Ты понимаешь, да, какую информацию ты сейчас дал, что, возможно, скоро Lil Dick, задавший высокую планку своим первым альбомом «Пароль блаженства», может уйти из игры и оставить нас без этой истории? Нет, ну, конечно же, я бы не хотел уходить из игры, а всем девушкам я бы хотел сказать спасибо, потому что я делаю музыку для них лучше. Повтор радиошоу от 1 декабря 2016 года. Gas Golder Live on DFM.
ты в эту игру ворвался, как безумный зверь. Можно сказать, ты как Кинг-Конг. Как ты забрался на эту высотку, Кинг-Конг? Как ты, кто помогал тебе? Кто те братья, сестры, кто был рядом с тобой? Ну, в общем, я могу сказать, что я занимался рэпом, когда был на втором курсе университета, я увлекся этой темой. Это Гарвард? Когда ты в Гарварде учился или, до второй вышки? Не, ну технологический колледж, Чепецк называют, в принципе, вторым Гарвардом. У нас есть такое. Как называется твоя специальность, скажи, вот диплом, который ты получил? Я продавец. А трудно ли удерживать стрит-кредабилити? Ну, я продавец, но так получилось, что кассовые аппараты – это моя специализация. И, в общем-то, после того, как я на втором курсе увлекся серьезно рэпом, а у меня и записи даже того времени могу потом включить, я перебрался в Москву и сильно продвинулся по своей должности, как-то забросил тему музыки. И вот я решил вернуться к ней, потому что вопрос с деньгами я решил, и нужно вопрос с душой решить. И еще так же с личной жизнью. Может написать какой-нибудь трек, который будет называться «Папа на кассе»? Да, это прикольная идея. Я претендую на, ну, минимум на участие в этом треке. Я увидел туман в твоих глазах и некую отстраненность, но мне хочется быть там, где правильная музыка, это мое кредо. Василий, я могу тебе обещать фит в каждом моем треке. Мы работаем. Варик. Я предлагаю послушать трек Дика. Да, вы знаете, Вадим попросил меня собрать 5 песен, которые мне нравятся, которые на меня повлияли. И так получилось, что на меня повлияли мои же песни. Вот, все очень серьезно, изменили мое сознание. И мы начнем с песни, которую он написал, когда был очень сильно ранен. От меня ушла, ну, женщина, с которой мы очень давно встречались. Это было очень подло. Ну, в общем, это для меня было очень серьезное испытание. И я написал такой программный трек, что вот, типа, нужно отпустить это. Yes, Golden Line, DFM. Lil Dick, здесь. Погнали. Драма. От меня ушла драма. От меня, от Ван Дамма. Собрала два чемодана. Ушла дама посреди груди рана. Меня обижают, мама. Но я с этим справлюсь, ведь я взрослый. И как взрослый решаю вопросы. Скажу ей: драма от меня ушла. Сердца нет у нее, оставила нас. Я под дождем кричу, все путем. Переживем, другую найдем. Под ливнем не видно моих слезок. Это любовь, все серьезно. Жизнь моя, like a roller coaster. Но я справлюсь, хоть это непросто. Скажу ей. Это был Lil Dick с посланием для своей бывшей. Gas Gold Alive. G-G-Z. On DFM. Nagano. Купе. Вся сила в одном кулаке. Каждый четверг 21:00. Gas Gold Alive. Ты знаешь, мне нравится, что ты пытаешься, ну, вот всю свою боль, всю свое страдание спрятать под задорный бит. То есть ты как бы помогаешь нам, ну, слушателям, легче переносить страдания, которые перенес ты. Потому что очевидно, что ты их перенес на живую без музыкального сопровождения. Спасибо тебе большое за заботу о нас, о слушателях. Ну, я, в общем, беру все наработки шансона. Не побоюсь этого слова, во многом ты трендсеттер, человек, который задает вектор нынешний не только рэп-музыки, но и в целом. О чем сейчас говорит шансон? Самое важное, о чем говорит шансон, он говорит о настоящем. Я против фейка, против лжи, против чего-то, знаешь,
такого ежеминутного. Я про вечное, про любовь, про женщин, про отношения, про деньги. Вот что я беру от шансона. То есть можно сказать, что в каком-то смысле твоя музыка – это переосмысление, переоценка? Да, это новый шансон, но для женщин. Я тебе расскажу, если тебе интересны сводки, что безумное количество женщин и девчонок, которые слушали S. Михайлова, приходят теперь на твои концерты. Респект тем, кто с нами делится чудесами. Gas Gold. If everybody in the place wanna party, clap your hands. If everybody in the place wanna party, clap your hands. If everybody in the place wanna party, and I do mean everybody. If everybody in the place wanna party, clap your hands. I can tell you've been hurt by that look on your face, girl. So I brought a safety to your happy world. You need love, but you're afraid that if you give in, someone else will come along and suck into your game. One bad apple don't spoil a whole bunch, girl. Oh, give it one more try before you give up on love. One bad apple don't spoil a whole bunch, girl. Oh, I don't care what they say, I don't care what you heard. Gas Gold Alive. Say what? Привет, это Lil Kate. Я поздравляю всех слушателей DFM и программы Gas Golder Life с наступившим Новым годом. Желаю вам любви и добра в 2017 году. Повтор радиошоу от 15 декабря 2016 года. Представляешь, мы сделаем китайскую песню, которая там взорвет где-то миллиарды просто. Будем просто с одной песней выступать, ездить и косить бабло, хайп, благодарность слушателей. Ты, Лоу Вай, который базарит, ну, читает рэп на Китае, да, ты это феномен просто. Да. Да? Да. Я вот знаю, ну, человек, который говорит на китайском языке, это космического уровня человек. Они в шоке. Ну, сейчас, кстати, нет. Я почему-то, вот если вижу китайцев где-то, начинаю с ними разговаривать, они особо как-то, ну, это задолженное принимают, что... Мне кажется, сейчас очень много иностранцев, которые учат, знают китайский. Хотя их так много, они, наверное, воспринимают китайский, как что ты в Америке на английском говоришь, да? Ну, говоришь, молодец, удачи родной, не заблудишься. Да, да. Ну все, мы делаем, да, на китайском? Легко. Про любовь. Можно про любовь. Да? Можно про любовь. Старик, я разорву просто. Я клянусь, я не подведу. Ты, главное, мне правильную транскрипцию скажешь, да? Да. Я, кстати, учу сейчас опять китайский, но вспоминаю то, что знал, и как-то восстанавливаю уровень. Вот это, да, Лёпс, будет бомба. Дерево, на котором опали листья. Что-то такое должно быть, да? А что? Как то дерево, на котором опали листья. Нет, пришла зима, и я как то дерево, на котором опали листья. Да? Может, твоя любовь ушла, так. И пришла зима.
Мы сейчас напишем быстро. Твоя любовь как зима просто, да? Блин, я завелся. Я клянусь тебе, я не шучу, Лёха, это будет разрыв. Любовь просто. Как зима уходит и возвращается. Все, Варик, ты сейчас собьешь меня, я потеряю мысль. Что твоя любовь ушла и пришла зима, и я теперь как дерево, на котором опали листья. Как это по-китайски примерно будет? Сензай ван сан си гуо лай де. Это надо посидеть, наверное. Да вот уже хватило для припева. Это вообще просто... Ну, у тебя, кстати, похоже. Да я сделаю, ты че? Давай. Ты мне просто скажешь, я спою. Все мы сделаем, да? Помнишь, мы на арабском сделали? На чем? На арабском или каком этом? Припев. Не, не помню. Я не помню. Припев. Не помню. Вот, давайте послушаем в аспекте этого какую-нибудь песню. Давайте Витаса послушаем песню. Ты знаешь, что Витас, он в Китае звезда? Он народный артист Китая. Давай тогда еще возьмем Витаса, чтобы он вам сделал что-нибудь. Кстати. Да? И на китайском говорю, а теперь пой ты, дикая сойка. И он... Хороший пиар-ход, кстати. Давайте послушаем песню Витаса. Как у него называлась песня? Давайте не будем Витаса. Не будем, все, не будем. Все, убираем Витаса. Давайте пол песни Витаса послушаем. Пол Витаса. Братан, припади, это пол Витаса тебе в сердце. Вступление с песни Витаса давайте послушаем и вернемся. О мой Витас, о мой бог. Повтор радиошоу от 15 декабря 2016 года. Леш, когда примерно ожидать людям твоего сольного альбома? Без понятия. Наверное. Это следующий год? Я думаю, что если к лету уложусь, это хорошо. Но может ну, быть. Ну, то есть, можно сказать, его... осенью, да? Может скажи, осенью. Будут вот после такого перерыва, будут какие-то концерты в Москве, в Санкт-Петербурге? Конечно, конечно. Можешь сейчас анонсировать или еще пока ты в ожидании, ты пока заряжаешься силами? Анонсировать концерты? Ну, которые будут происходить. Буду, как будет материал, будут концерты большие. А, ну то есть сейчас тебе нечего рассказать, да, что ну, большой нет. Концерт будет, да? Нет. То есть ты находишься в стадии создания нового материала, чтобы представить так его точно. Публике. Газ Голдер. Listen. Saw you at the four-way. Know that you from far away. That ass got a round shape. Won't you bring that ass around, ay? What, ay, what? I'm still here with Stunner. What, ay, what? I'm still here with Stunner. We did that shit in 99. That made back 2-4-9-99. What? I'm what? In this motherfucker, feeling fine. What? Alright, this here the city is fighting, feeling right. What? Alright, you know we never gave a f about it. Got Birdman in this bitch, and he body, body. No rest of peace. Under your stun, my name is Jacquees. I throw the roller, you're feeling my steez. I took the top in the doors out the Jeep. I got my hand on her ass, not her feet. She call me that when I'm giving a D. One in the shoulder, no one in the feet. Still in my swipe while she jacking my D. Ooh. Gangsta nigga, ay. It's too gangsta nigga, ay. We too gangsta nigga, ay. I'm too gangsta nigga, ay. She roll up, all my weed and backwards. I'ma make this girl my scroller. Put you on some new shit, but I know you miss the old us. Since you got my back, you know I'll be right there to hold ya. It's too gangsta nigga, ay. I'm too gangsta, nigga. Ay. We too gangsta, nigga. Ay. I'm too gangsta, nigga. Ay. She roll up. All my weed and backwards. I'ma make this girl my scroller. Put you on some new shit, but I know you missed the whole ass. Since you got my back, you know I'll be right there to hold you. I'm in this mother. Feeling fly. Bugatti Maybach, which one I'ma drive? You know my slime caught 100 lives. With me, we bust 100 times. Them stunner blunts full of moon rock. Smoke with your bitch and make a bed rock. High life, I'm from them hard knocks. Big time and on my old blocks. Took my niggas out to know ya. Now the whole world know to know ya. You know I'm about mines and I live it. And this gangsta shit, I pimp it. My paper strong and we with it.
Cause I'm gangsta, nigga. Ay. It's too gangsta, nigga. Ay. We too gangsta, nigga. Ay. I'm too gangsta, nigga. Ay. She roller, all my weed and backwards, I'ma make this girl my scroller. Put you on some new shit, but I know you miss the old us. Since you got my back, you know I'll be right there to hold ya. It's too gangsta, nigga. I'm too gangsta, nigga. We too gangsta, nigga. I'm too gangsta, nigga. She roller, all my weed and backwards, I'ma make this girl my scroller. Put you on some new shit, but I know you miss the old us. Since you got my back, you know I'll be right there to hold ya. Gas Gold Alive. Cause I'm gangsta, nigga. Ay. Too gangsta, nigga. Ay. We too gangsta, nigga. Ay. I'm too gangsta, nigga. She roller, all my weed and backwards. I'ma make this girl my scroller. Put you on some new shit, but I know you miss the old us. Since you got my back, you know I'll be right there to hold ya. It's too gangsta, nigga. I'm too gangsta, nigga. I'm too gangsta, nigga. Ay. I'm too gangsta, nigga. She roller, all my weed and backwards. I'ma make this girl my scroller. Put you on some new shit, but I know you miss the old us. Since you got my back, you know I'll be right there to hold ya. Gas Gold Alive on DFM. Всем привет, меня зовут Вячеслав Хохалкин, он же проект Сови, он же рэпер Сява. Поздравляю всех с наступившим Новым годом, друзья. Счастья, улыбок, здоровья, всего самого невероятно позитивного. Слушайте хорошую музыку в программе Газ Гольдер Лайф. Повтор радиошоу от 15 декабря 2016 года. Блин, начинаю переживать, еще музыка такая заиграла. Угу. Он вернется в игру. Он точно будет здесь. У нас есть замечательная рубрика, где мы нашего гостя, дорогого, любимого, очень уважаемого тебя, сейчас попросим прочитать новости на иностранном языке, русскими буквами, и как получится, так и сделай. Тут есть и буквами, мы не стали. Сделали на китайском, что все ожидали, чтобы ты смог прочитать сразу. А эти ниже транскрипция на буквами. Правильно я говорю? Нет. А давай я прочту, ты мне скажешь, правильно или неправильно? Да, попробуй. Вот это есть, видишь, такая галочка. Да. Это значит сэн. А, шэн. Типа вниз и вверх. Правильно, шэн. Сэн, вэй, янгу. Ян, видишь, он такой прямо. Янгу. Во. Во. Бао. А, зэ. Дзэ. Ли. Сэн, вэй, янгу. Бао, зэ. Лиупу, хуйсам, бал, кандала. Все, давай, читай. Все, новости читает Губ. Какой-нибудь музончик еще включи там. News. Новости на разных языках. Сунгуэ, янго, бао, зэ. Лиупу, хуйсам, бал, кандала. Ися, бяо, тье, дэ, сэлон. Зэ, хоу, дэ, и лэн, зо, бао, ян, зу, зу. 击败他的头开在车窗让他在六坡的军军被关闭住住击中他的车船上图只让库尔知道那些事实在纪元他的到来. Просто это великолепно. Спасибо тебе большое. Спасибо. Валик, переведите, пожалуйста, о чем прочитал. А, ты сможешь сам перевести, о чем прочитал. Давай, да. Нет, а мы проверим. Я не смогу это все перевести. Давай мы проверим, здесь очень мало слов. Не смогу. Провинциальная британская газета. Здесь очень сложный иероглиф. Давай, я это прочитаю. А там есть перевод у вас? Конечно. Провинциальная британская газета «Ливерпуль Эхо» вышла с редакционной статьей по следующим заголовкам. Ливерпульский бордель закрыт после того, как соседи пожаловались на гнома, бьющегося головой об окно для того, чтобы его впустили. Гном бился головой об окно, давая таким образом знать тем, кто находится в борделе, о своем прибытии. Ну,
That's it. That's it, man. Газ Голдер live on DFM. Повтор радиошоу от 15 декабря 2016 года. Спасибо, что ты был у нас, на самом деле, очень рады тебя видеть. Рад видеть вас. Всегда на связи, будь здоров. Всех благ в новом году, желаю всем духовного пробуждения, желаю всем улыбок на лицах, здоровья и только позитива в ваш дом. Спасибо большое. Это был Гуф Алексей Долматов, в гостях Газголдер Лайн и DFM каждый четверг. Спасибо. Всех с Новым годом. И еще Леша стал самым ожидаемым гостем в нашей программе самым. Заявкам радиослушателей. Угу. Респект тем, кто с нами делится чудесами. Газ Голдер. Переходили эту реку вброд. Однажды входили в эту реку дважды. Сухими выходили из воды и шли дальше. Мусор отпустил под подписку под роспись. У него ко мне вопрос есть. У него для меня подброс есть. Но я-то знаю всю, ведь я рос здесь. Я стою и звоню с автомата. Позови брата. Брат, я жду тебя. Там-то, там-то. Нычки с бабками, там-то, там-то. Не по нам нары, барак и баланда. Жалко, тогда не было Таиланда. Да ладно, едем туда, куда надо. Залатанная лада. Кузов немного помятый. 99-й, 80-й. Ты виноватый. Что там? Дома, интернаты. Платим братским за братское в обратку. Братка за братку. Такой вот бартер, с ранних лет мой брат стал ближе, чем брат мне. На обочине машина брошена, и наша судьба с бро решена. Тишина. За рулем, бро. Это бро, моя бронь. И ты попробуй только бразу тронь. Не просто фраза, браза, бро. Браза за бразу обязан. Есть такое. Браза за брата подвязан. Есть такое. И поэтому брат братом назван, назван. И поэтому братом брат назван, назван. За рулем, бро. Это бро, моя бронь. И ты попробуй только бразу тронь. Не просто фраза, браза, бро. Браза за брата обязан. Есть такое. Браза за брата подвязан. Есть такое. И поэтому брат братом назван, назван. И поэтому братом брат назван, назван. Мой бро, районный гений. В поисках легких денег. И мы пересели с велика на гелик. Сериал «Подельник» 99 серий. Мой бро, с качелей на качели. Мой бро, мистер, пробитый бритый череп. Мой бро, мистер ЧП. Мистер чек на миллион, он по-крупному без мелочей. Мистер виснуть и не спать ночей. Мистер только победа, мистер, ни слова о ничье. Открыто без ключей, праздник без моего бро. Вот мазлтов. Брат звонит, говорит, брат, забери брата. Аккуратно, где? Там-то, там-то. Тут надо то-то, то-то и стемка. При встрече в оттенках. Да, да. Именно та залатанная лада. План спрятать брата. Жалко не переправить брата в Эмираты. Так бы пошел по трапу наплевать на траты. Та-та-та-та. Затрещали автоматы. Черная земля, мягкая как маты. Браты акробаты. За рулем, бро. Это бро, моя бронь. И ты попробуй только бразу тронь. Не просто фраза, браза, бро. Браза за брату обязан. Есть такое. Браза за брату подвязан. Есть такое. И поэтому брат братом назван, назван. И поэтому братом брат назван, назван. За рулем, бро. Это бро, моя бронь. И ты попробуй только бразу тронь. Не просто фраза, браза, бро. Браза за брату обязан. Есть такое. Браза за брата подвязан. Есть такое. И поэтому брат братом назван, назван. И поэтому братом брат назван, назван.
Респект тем, кто с нами делится чудесами. Газ Голдер.